это влог, вторая часть. Мы идем за одним человеком и поедем в зоопарк наш. Поэтому, ребят, всем готовиться, я думаю, получится интересное видео. Поэтому полетели. Плохо дается? Ты скажешь, что мне плохо дается? Нет. Камеру тяжело держать. Снимать как-то странно. Ты хоть включила видеоблогер? Да. Да, мои ноги. Это его ноги. Интересно. Я также первый раз, когда видел. Я уже что такое? Смотри, это... Машина, еще одна машина. Еще машина. А, это тоже машина, которая была машина. Все. Я также, короче, когда первое свое видео снимал, я такой, мне только камеру подарили, я примерно на следующий день вышел такой, типа, думаю, сейчас надо что-нибудь записать крутое, думаю, сейчас как бомбану, камеру включил, блин, а что снимать, что говорить, смотрите, какая улица, и все, я где-то минут 30 такого видео записал, потом думаю, что-то не фигня какая-то, и начал потом учить, читать, нет, я не читал. Я просто начал говорить какую-то мысль, которая есть в голове. В принципе, это интересно. А мы сейчас идем до самого зоопарка. Нам еще идти, минут 10. Только мы забыли хлеб подкормить. Думаю, там будет. Либо ее скормим. Вот так вот. Мы дошли. Сейчас будем покупать билеты. И пойдем. До 5. А сейчас сколько времени? Что скажешь? Сейчас 17 минут 4-го. У нас час примерно есть. Так, один билет? И да. А давайте сразу я вам дам. Сейчас, подождите. А у вас нет здесь нигде, где хлеб там продается? Ну ладно. Либо ее скормим. Тебя все-таки скормим. Ха-ха. Лера, помаши ручкой. Пошли сначала к обезьянкам. С обезьянкам, да? Да. К родственникам идет. Нет, не смотри. А что она сказала? Что до 7, а что до 5 работает? Здание до 5 работает, а вообще все остальное до 7. Так может в здание сначала сходим, не? Там еще это обезьянки есть. Где? В здании обезьяны. Не, сейчас пока нету. Вот мы зайдем, будет одна. Сама. Ай! Там, они работали. Я знаю, они сейчас работают, там Нет. сидеть можно. Давай. А здесь деньги тоже платить? А здесь тоже деньги платить? Чтоб кого разнести? Это не норма, это какая-то страшная, жуткая, ужасная болезнь. Погоди, ты смотри. Тихо, руку мою.
А тут ничего интересного. Рыба надо. Не, нормальное зеркало. Такое, где мой мышцы? Привет, ленивец. А у меня головы нет. Она видит там. А? О! Чисто реперы. Книга, смотри. Это называется кривое зеркало. Двигайся, а? Нет, чё? Сейчас пойдем еще смотреть, где животные. Здесь чисто так зеркало повеселится. Все четко, зеркала понравились. Огонь, пушка. Погоди. О, сейчас, короче, пишем все. Что за S? Щетка? Это называется все четко. Все четко, так. Я нажала и выключила случайно. А нет, не выключила, нет, не выключила. Дай мне. Иди, покажи. Так долго. Ребята. О, смотри. Я прикол. Так мы уходим, а так мы приходим. Ребята, подписываемся на YouTube канал. Потом подписка, ставим лайки. Все четенько. Все огонь. Все, ребята, мы, короче, пошли на второй этаж. Да. Сейчас мы посмотрим. Третий этаж. Третий этаж. Ага. Ребятки, пока. Подписываемся на канал, ставим лайки. Так, ребят, сейчас я начал покупать сниму. Так, ну что? О, пазли. А он тут один. Прикиньте, он здесь один обитает. А вон он. Да ладно тебе. Что летишь? Дай голос. Он вас просит, чтобы вы подписались на канал, поставили лайк. Я вам вот отвечаю. Еще раз. Братишка, не стесняйся. О. Нет, голос. Ого. Иди сюда. Ты какой здоровый. Ой-ой-ой. Белый араб. Знаешь, из записки как после Испании Америки считается разрешение. Я так понял, это, короче, самый здоровый попугай, который здесь есть. Но он какой-то сильно уставший выглядит. Я бы его обратно вернул, где он должен быть. Америки? Мне его жалко и страшно. А тут что? А, фига. Пока, братик. Давай, давай. Все, мах-мах.
Ого. А, я понял. Привет. Это нормально. Да, это... Так, ребята, мы просто уже посмотрели попугайчиков всех. Все, ребята, мы поднимаемся на 3-й этаж. Он в этом домике последний. Посмотрим, что там интересное есть. Ого, прям для тебя. Это еще не все, кстати, там еще есть. Да? Даже дикие ежики. Значит, это еще не все. А больно. Братишка, Он классный. Вот такие. тихо. Еще один вон. Фига это кто? Пока, ребятки. Спалился? Блин, отражение. Доброе утро, просыпаемся, встаем. Встаем. Да вижу я. А, какой классный. Ого, да, красивый. Ох, правильно. Это кто? У него прикольно. Хочу еще заплести. Это все жалко, чтобы они не побудут. Пока, зайка. О, здорово. Это голос ворот. О, спалились. Ой. Вот это поворот! Смотрите, кого я здесь нашел. Это шиншилла. Ну разлети и залети. Ого, привет. Можешь ее укусить? Контент. А вы кто? Черепашки ниндзя с нами. Ежика не трогай. Он храпит.
Никто. Он дернулся. Опять храпел. Ребята, как вам жизнь в зоопарке? Бедная черепаха, там так хорошо было. Напишут животерка. Гам храпит. Ежик, ты чё храпишь? Ты им дистанцию делаешь, они так медленно ходят. Даже морковку не берут. Так, все, мы сейчас пойдем куда-нибудь сходим, и я включусь. Мы как будто в китайском магазине, магазине в кафе. Такие штучки. И вот эти сакуры, или как они называются? Да, сакура. Пускай будет сакура. Она так и называется. А, да? Да. Вот, еще такие штуки. Правда. Как мой магазин. Мы, короче, взяли покушать мороженка. Сейчас, короче, пришли в дом к бабке Ёшке. Это, короче, подруга бабки Ёшки в Адидасе. А, кстати, Адидас оригинал. Правда? Да, вышито. Какая она модная, давайте берем ее. Вон рыбки плавают, рыбки. На самом деле это была шутка, это была не бабка Ёшка. Вот она. Сама! Что вы делаете? Вон рыбки плавают. Пошли, а! Рыбки там у нее плавают. Кусай. Нет! Ничего на камеру не буду снимать. Ладно, мы пошли к животным. Сейчас вам все покажем. Здесь у нас раньше был аттракцион. Они работают. Они есть, только они не работают. Да, они не работают. Аттракцион находится в аварийном состоянии. Кататься Опасно для опасно жизни? для здоровья и жизни. Вот так вот. Раньше такого типа не было. Да, раньше здесь все каталось, все круто было. А вот это вот зеленогорское колесо обозрения. Очень большое. Ой, нет, там грязно. Да ладно. Иду туда. Могли бы дальше развивать. Больше не страшно. И все бы было круто. Еще бы. Больше посетителей было бы. Но это все закрыто. Вот, это дракончик. Мы раньше на них сидели. Это самый любимый аттракцион был. Фига здесь. Чисто для маленьких людей каких-то. Для меня идеально. Все, я, короче, сейчас мы уже будем входить в зоопарк сам. Вот. Я сейчас покушаю и сделаю обратное включение. Ой, в этом пришли. Его попа, короче, похожа на лицо бурундука. Это морал. Орал, да. Морал. Все орали. Здесь волк живет. Только он спрятался. Это такие щеки будут. Такие, да? Кого? У меня. Не знаю. У меня живет. Ему места мало. Угу. Сосиска нормальная, большая, как это называется. Это наш зеленогорский охранник. Хотя на самом деле я бы его обратно отправил, где он там обитает. Потому что тут ему капец места мало. Эти. Она всегда, когда пить начинает, она останавливается. Я мороженое достану. Мороженое достану до Сэма. Как вам здесь живется? Ой, я про что я и говорил. У него дырки, видишь, говорят, типа уши. Да. Что ругаешь?
Расскажите, как вам здесь живется? Ребят, тебя штырит? Ты под чем? Почему-то. Вот такие вот здесь люди бывают. Люди под чем-то. Когда они, да? Смазывается, что ничего не употребляет. Наштырит. Колбасит во все стороны. Boy, I've been this where I can't relate. I'm no good for your out by you. Stay. I'm tracing my finger up and down your thigh. I set you on fire, I'll make you come alive. But you're just a place for me to run and hide. Oh my. Now you can't escape me, I'm living in your mind. I watch you run in circles, wondering why, oh why, oh my, oh my, oh my. Воняет. Мне жалко на самом деле таких животных. Хотя зоопарк, да, это красиво. Но... О! Вот это воры! Они воруют дико всегда. Кого воруют? Сознавайся, что украл. Почему воруют? Это же еноты. И что? Они воры. Самые настоящие. Они все воруют, что можно. Как нельзя. Сцена, вон, просто ходит в сухой угол. Я тоже бы, а везде я ходила бы точно так же. Ой, жалко. Жалко такое. Хоть это и красиво для людей сделано в зоопарке. Но мне все равно жалко. Арбуз лежит у них. А, круто. Вот так вот. Арбуз еще не едят. Еще пойдем куда-нибудь. Сейчас думаю, что я вставок сделаю, не буду ничего говорить, просто вставочку сделаю с разными животными. И все. Раньше здесь очень красиво было. Сейчас вот такое похоже на заброшенное место какое-то. Прямо лягушку покажу. Братанчик. Вон, он на листочке который. Покажи нам. На листочке, вон. Другую. On a shelf out of sight where you stay. When I grow bored, I'll dust you off to play. I'm chasing my finger up and down your Подъем. thigh. I set you on. As a bird, so below. So they say it's how it goes. Yeah, they say it's how it goes. Punish me for falling when you clip my wings. Convince me I was drowning when you brought the sink. No, that's not how it's supposed to go. No. I lost you, but I found me. I broke through so I can breathe. And now I'm finally growing old. Wish me Godspeed. And now I'm finally growing old. Wish me Godspeed. So above, you're down below. Ребят, сейчас мы, короче, находимся, где обезьянка есть здесь и котики. Сейчас я вам покажу обезьянку. Я, короче, к этой обезьянке приходил в 5 или 6 классе. И эта обезьянка меня помнит. Она так на меня смотрит с таким обидчивым взглядом, что я к ней уже давно не приходил. Как пожелаешь? Не обижайся. Зайка, не обижайся. Это не я. Как пожелаешь?
Еще вот это, что, короче, кошечка, если она за камерой входит. Смотрите. Ну ты чего? Обиделась. Нет, она сейчас что-то не ходит, ну, короче, я камеру забыл включить. У меня камера была не включена, и он ходил. Все было идеально. Да. И лапкой. Смотрите, кто ко мне прискакал. Так, кушаешь? Лера, иди сюда. Иди быстрей. Смотри. Иди покорми. Какой сам быстро его ест. Они на меня следят. М-м. Ой, срывают. Потом как это высить. Ну такая бородка еще. Какая у него бородка? Я так уже хочу. Сэма! Я не достаю. Рука короткая. Ой-ой-ой, страшно. Верблюда хочу. Я знаю, где они, не там. Я знаю. Ты уже ходил, что ли? Я когда тебя искал. Я туда не ходила, я в другую страну пришла. Смотрел как язычком. Хочу рога потрогать. Да, ты, короче, ты идешь и потрогаю рога. Хорошо? Да, сейчас погоди. Я много нарвать. Понял, прикололся. Ой, Он боится. я тоже боюсь. Нет, я боюсь. Пойдем? Пока. Ребята, экстренное включение. Вчера, когда мы ездили в зоопарк, у меня закончилась память. Поэтому видео идет не до конца. Но в принципе основное, что там было в кинотеатре, я снял. Поэтому не забываем ставить лайки, подписываться на канал и нажимаем на колокольчики. Потому что я сейчас буду выпускать видео каждую неделю. Вот так вот. И не забываем про песню. Я оставлю ссылку в описании, чтобы вы ставили лайки. На видео 100 лайков будет песня. И еще у меня есть влог с работы. Он опасный, поэтому я думаю, что я его выставлю чуть позже. А вот когда позже, вы узнаете попозже. Так что, ребят, всем пока. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, всем хорошего. To what we have, you take us to